Друзья, всем привет! Вы смотрите Найзадай подкаст. У нас много всяких интересных новостей. Прошел большой турнир UFC, прошел большой турнир ACA, прошло еще большое количество других турниров. Нас впереди ждет турнир Найза, впереди нас ждет турнир UFC в Шанхае. Обо всем этом сегодня постараемся, если успеем, хватит пленки на кассетах, которые снимают это видео, поговорить. Но для начала давайте представим наших сегодняшних гостей. У нас, кстати, бриллиантовый состав, потому что лучшие друзья девушек — это бриллианты. У нас Виктория красавица, в Всем студии один на один привет. без перчаток. Сула, наш боец KZ. Бонжорно. Сула так посмотрел на Викторию. Типа, Сомневается да, сомневаешься, в что Не, ну лучшие... бриллианты, значит, лучшие- это мы же, Да, получается. Да, да, в этом же и прикол. Виктория, Да. чуть-чуть себя. И, Шучу. конечно же, Дидар, Шучу. Сарбас подкаст в Всем здании. салам алейкум. Ну Ну и ш- Миша, Вестник ММА. Да, спасибо. Что, начнем с UFC 319, наверное. Самое Давайте, громкое давайте, событие, да. все-таки чемпионский бой, выступление Алиби Идриса и много другое. Я думаю, что можно начать с начала карда и пойти, собственно, к его верхушке. Дебют Алиби Идриса на UFC, финалы сезона ТАФ. Сула, вижу, как тебе не терпится, тебя прям качает на стуле. Хочется что-то сказать. По Алиби Идрису? Да? Мгм. Жуман Жумабеков выступит на турнире Найза. Не, Сула, кажется, Последний хотел что-то бой. жестко сказать, и теперь думает. Жалеет об этом. Ну, я не знаю, мне показалось, что в этом поединке, да, к сожалению, да, во втором раунде, да, Да. Мгм. вот не было плана Б. Это во-первых. И что следует из этого? Опять же, ребята, я обычный диванный эксперт. Я не последняя инстанция. Да, но плана Б я не увидел. И то, что следует из этого, какой бы, допустим, я сделала план Б, это, наверное, работать вторым номером. Вот этого, конечно, Алиби не смог. Он сам просто пытался работать всегда первым номером. После первого раунда, возможно, надо было перестроиться, включить вот именно в план Б и постараться работать вторым номером. Это опять же вот так вот. Но, в общем, да, не было... Вот, то есть, они как врубили вот одну тему. Мы идем, прем, мы будем ломать, ломать, ломать. А этого не получилось. И как вот его предыдущий поединок, да, с перуанцем, да, если не ошибаюсь. Этот Моралес как будто бы был гораздо сильнее, чем этот перуанец. И не получилось. И не получилось не то, что в партере, но не получилось еще самое главное в стойке. После удара в печень, по корпусу, там все, конечно же, чуть ли не финиталя комедия, да, практически. Не было плана Б. И вторым номером, к сожалению, Алиби работать, наверное, просто даже и не пытался никогда. Я просто не помню, когда он в Найзе вторым номером работал. Было такое? Ну, По-моему, всегда прет вперед такой стиль. да. Ну вот надо, значит, менять стиль, чтобы... Потому что уже прочитали. То есть постоянный прессинг от этого мексиканского, да, или там американского происхождения, или кто он там, не знаю, латиноса. Вот так, к сожалению. И сейчас хз, да, по-моему, будет у него теперь, что будет у него. Ну да, пока непонятно, еще ждем, точно подписали Морайса. Его соперник сказал, что его подписали тоже, прошлый, в котором был сплит на ТАФе в UFC, но по Альби пока нет точной какой-то информации. Может подпишут, может не Но подпишут. самое главное, он, я думаю, знаешь, Алиби все-таки какой-то, это вот такой первый порог, возможно, в его профессиональной карьере, который нужно просто проходить. Нужно не останавливаться, а идти дальше. А как ты думаешь, Миш, сказалось то, что у Моралеса есть уже опыт выступления в UFC? Он более, может быть, психологически подготовлен к этому. Да я не знаю, мне не показалось, что Алиби перегорел как-то, просто у него Ну, а не, вот не ты зароляла думаешь, борьба. что не задалось у Алиби? Ну, борьба была плохая, очевидно. То есть уровень грэпплинга был выше у Морайса, на голову выше, потому что было много там таких тяжелых позиций. И в первом раунде тоже Альби там в тяжелую попал ситуацию. И во втором раунде, собственно. Там спар же, гонг, да, спар Ну, же? мы не знаем, как бы В первом спас или нет, раунде. но прям очень тяжелая была, да, позиция. Ну, в самом конце же там Да, да, гонг да, же да. уже был уже. Все Да, там. ну, то есть мы не знаем же, что дальше Ну будет. да, да, да. Просто Мне была наоборот тяжелая показалось, позиция. что Алиби не показал все, что он мог. Потому что в стойке у него ничего не получалось, в принципе, да. Борьба, ну, очевидно, ничего не получалось. И мне показалось, как будто Алиби даже не раскрылся. Мне почему-то на тот момент показалось, потому что когда он заходил, вот, я не знаю, вот, то ли вот этого огня в глазах, что ли, не было. Мне почему-то показалось, может быть, перегорел, может, волнение.
может, еще что-то. Мне вот так показалось. Знаете, мне бы хотелось отметить, что на протяжении всех серий сезона он себя очень ярко проявлял, да? Он был уверен, он там с Даной Уайтом разговаривал, запомни мое имя, он был ярким. Что случилось? Может быть, ну, ты говоришь, не чувствуется, да, что перегорел, но как будто Я не был чувствую. не тот Алиби. Я не согласен. Не Именно согласен тот, с который чем? вот прям тот прям. Вот именно весь тот был Алиби. Не знаю, мне бы хотелось передать Алиби слова нашей поддержки. Все впереди, мне кажется, это... Ничего страшного не случилось. Ну, мне кажется, должны подписать его. Я все-таки на это надеюсь. Хз Понятно, вообще. что контракт обязательно дают только финалистам, но и разные случаи бывали, Но что... если бы еще третий раунд, если бы все 3 раунда еще подрался бы, может быть, еще стоило бы как бы так задуматься, да? А тут во 2-м раунде был финиширован. Хз. Просто есть предпосылки и к тому, что его там могут подписать, и предпосылки к тому, что не могут. Во-первых, 57 это самая нелюбимая весовая категория Дана Уайта, ему как бы в принципе не Вообще нужны не туда. верю. Вот, Миша, извини меня, пожалуйста, Мгм. я тебя перебиваю. Ты уже много раз говорил, что 57 самая Ну, это нелюбимая. сам Дана Уайт говорит, не я говорю. Да пофигу, что он говорит. Столько бабок потратили на этот реалити в Ну, там 2 57 веса было. килограмма. Там 2 веса. Ну, Ну, они... пускай 2, тогда Да нет, сделали бы Сул, ты какой-нибудь говоришь, другой. что 66 сделали бы Сул, и сколько 77. бабок они потратили? Нафига они в 57 вот начали делать Потому что они реалити? пытаются как-то оживить Укомплектовать. дивизион, но у них не получается каждый раз. Они вот подписывают туда там Ну, японскую звезду, не можно, получается. можно, да, это под эту теорию такой Нет, это не ответ, да, теория, это же подходит. А слова можно Даны сказать то, Уайта. что все-таки ему нравится 57, точно Нет, так ну же. я не знаю, человек говорит, что ему не нравится, но ты говоришь, что ему нравится. Ну вот как-то вот Правильно? если не нравится, то он не делает его ничего. Не обращает Нет, на что него значит не внимания, не делает? тратит на У него них есть, у деньги. них есть количество турниров, которые им оплачивает там компания сейчас 66 Paramount, пускай сделают. до Вот этого не нравится мне ESPN. 57. Пошли они все эти самые мухачи. Буду делать Ну, реалити Дана, 66 и Дана А 77. действительно когда хочет будет известно отказаться. вообще будущее? Ну, то есть будет с Алиби подписан контракт или нет? Это есть какая-то, ну, Нет, там, срок каких-то какой-то или сроков нет? нету, наверное, скажут. Я думаю, что в любом случае, то есть он попал в какой-то пул Мгм. отсмотра матчмейкеров, то есть когда будет какая-то там, ну, замена или какой-то Да, там да, бой, да. то его, наверное, там пригласят. Но, опять же, сейчас у UFC, у них все равно сейчас идут Contender Series, Мгм. и у них есть заинтересованность подписывать оттуда, в первую очередь, бойцов. Они сейчас будут подписывать оттуда ребят, потому что каждую неделю будут вот сейчас турниры. И, в принципе, наверное, если какое-то местечко останется, то, может, и подпишут. Но, прям говорю, у меня уверенности, что его подпишут, нету. Такая же тема. Но, как бы, да, Кстати, хотелось а на бы. контендере в 57 дерутся? Я вот что-то не помню. Там разные веса. Ну, из пар, которые СНГшники, из СНГшников нет. Вот, а все веса я, честно, не вспомню. Ну, конечно, там все веса есть. Мгм. Давайте пару слов скажем о нашем втором финалисте Да, Шоу еще ТАФ, сейчас, Данииле секундочку. Донченко. Давайте еще про Алиби мы что все закончили. Я вот хотел бы вот тоже уточнить, не то что заострить внимание бойцов, наверное, да, наших, насколько важно быть гибким, да, вот насколько важно, вот я опять повторюсь, ошибка, возможно, даже всего секундантского угла Алиби была, что они вовремя не перестроились. И вот это для бойца это очень важно. Понять свои ошибки и вовремя их как-то сетовать. Я хотел бы привести пример, если можно, коллеги. Арман Ашимов. Знаете же, да, бойца Арман Мгм. Ашимов? Вот, на мой взгляд, у Армана была именно идеально вот это вот бойцовское чутье в этом плане. Он всегда выходил, вот он, я не знаю, это боец, который может, наверное, даже, ну, неправильно так говорить, может выходить и без секундантов. У него чутье, и перестраивается он в каждом раунде, он выходит по-другому. Вот у кого стоит поучиться вот этому? Я не знаю, это интеллект, да, бойцовский или что, как это, IQ? Но работу над ошибками, я понимаю, что это всего лишь 1 минута. Но, возможно, тут надо именно, Алиби нужно подтягивать именно эту тему. И всему секундантскому углу, потому что это не только ошибка Алиби и Идриса, а то, что это ошибка, я прям 100% в этом уверен. Да, вот со стороны, опять же, диванного эксперта. Но здесь надо было, конечно, можно было быть по-другому сделать. И Алиби мог победить. Я хотел бы на этом уточнить, заострить внимание. Здесь была ошибка именно стратегическая, возможно. Об этом просто не подумали, а надо было думать. Я все. Ценные советы. Ну, я Я считаю, могу... да, нужно прислушаться. И вы знаете, у нас еще мы, как обычно, проводили трансляцию, и к нам пришла команда Дартим, и мы разговаривали после этого с Эдуардом Базаровым. И он сказал тоже такую вещь о том, что наши ребята, они тренируются каждый в своем клубе, и нет возможности попробовать себя с новой позицией.
То есть есть Яркин Куш, есть Дартим, есть Тобиат Топ-Тим, и как-то нет одной базы, где все могут друг с другом соревноваться. Вот ты, Миш, считаешь, это имеет место? Ну, Да, вот мне такая кажется, мы точка про это зрения. тоже там часто уже говорили в Да. целом, что, конечно, это нужно. У меня на подкасте говорили об этом, А у тебя, Майкл. а мы и здесь, мне кажется, тоже много раз говорили. Да, конечно, это нужно. Это очевидно. Вот я что думаю, ну, Альби так поехал в American Top Team, и там были спарринг-партнеры разные. Мгм. Ну, вот тоже, я знаю, что вы, наверное, устали уже от наших сул и споров, но в любом случае, вот, не знаю, ты говоришь про вот эту какую-то там тактику, планы Б. Майкл. Ну, тут реально был виден разница уровня в борьбе. Ну, тут реально, то есть, именно борьба не зароляла. То есть, ну, работал бы он вторым номером, и что бы изменилось бы? Если его перевели бы, ну, в борьбе ты не работаешь вторым номером или первым. То есть, ну, нет, там кто сейчас скажет, что окей, Знаешь, ты это я работаешь, тебе атакуешь, сейчас защищаешь, отвечу как спартанцы, да, ответили однажды, там, афинянинам, да, если. ну, так, Окей. так это же и как раз если не Ну вот, работает. вот если, вот Так если бы, да кабы, оно же если бы противоречит, бабушке был бы это самое, она вот. была бы бабушка Так вот это же с этим самым, это же понимаешь? противоречит твоей Нет, теории. нет, нет, Майкл, подожди, это не про, Ты это говоришь, наоборот, если ты бы был бы сейчас план просто Б. мои слова переиначиваешь в угоду своей теории. И ничего Ты же подобного. сказал, если бы был план Б. Слово если Да, бы был, если бы был план а Б. афиняне Мой что если бы говорили? был план Б не означает то, что у тебя должна была быть хорошая, к примеру, там, борьба. Тогда бы она не зароляла то что-то в этом. Это не в этом, Нет, у нас понимаешь? есть Потому факт, что это ММА, это не так ты борьба. сам себе просто сейчас Как? запротиворечил, потому что у Как? тебя есть факт того, что борьба не зароляла, его задушили треугольником. Борьба Есть. не зароляла и в первом Так, раунде. И ты говоришь, так, если бы был план Б, так, подожди, не зароляла, давай вот так вот. Если ты говоришь, то, что там он мог бы победить только исключительно борьбой, нет, он проиграл из-за борьбы. вот, а победить он мог бы только исключительно борьбой в таком случае. Нет, ну проиграл он из-за борьбы. Ну, соответственно, противоположность этому победить мог бы только из-за Если борьбы. бы, да, то есть. Вот, опять же, мы Так нет, приходим это к ты твоему говоришь. «если», Я понимаешь? при чем здесь? Я говорю, что он проиграл из-за борьбы, ты Иди, говоришь, да, давай тоже Я говорю, спорить. я еще также говорю, Майкл, что Алиби мог бы выиграть. Если бы нокаутировал. если бы. Если Вы что, нокаутировал. вы сами себе противоречите. Не, Да я шучу. Какой- Я а, уже окей. с вами... Это как кот Я не Шрёдингера. шучу. Он или мертв, или Не, жив. подожди, а чё в таком случае, что в твоих словах шутка? Если бы он нокаутировал, Ну, что, он не выиграл бы, Нет, что ли? он имеет в виду, что... Да Я бы вообще, очень я даже вообще говорю выиграл про бы то, это. что... Ой, Максимально залез. правильно ты сейчас Нет, говорил. я согласен, но мы сейчас говорим про если... Возможно, не надо было с ним вообще бороться. Возможно, надо было не пропускать его к себе в ноги, постараться работать вторым номером, отходить, ловить его, я не знаю, апперкотами, что-то в этом. Вот оно мое «если», Майкл. Мое «если» это не означает, надо было конкретно подтягивать свою борьбу, грэпплинг в частности, и стараться там что-то там поймать его на какое-то удушающее, что-то в этом роде. Вот мое «если», если на то пошло. А ты все перевел к тому, что вот если вот так вот и все, там Я, борьба наоборот, зароляла. про Нифига если не ты стал зароляла говорить здесь слово. борьба. Ты Борьба стал не говорить про зароляла. спартанцев. Борьба не зароляла. Вот мне кажется, что нужно Ты же работать. только что сказал, что борьба зароляла. Что будет, Алина. Зароляла если... у Морайса, но не ну, зароляла Ну у вот, Алины. вот я будет- так же и сказал. Что будет, если мы перейдем к следующему бою? Да. Так, Я Мне хотела еще сказать... важно, Я если- думаю, что мы можем Подождите, еще да. поговорить. Да, Согласен. Нет, да. давайте, Отвечай, давайте это про Данила очень- Донченко Нет, скажем. зачем? Должен был Мы успеем. выступать еще. Да Подожди. что про него он- говорить, подождите. он не выступал. Он Что про него? выступит. Надо про Я Алиби же считаю, поговорить надо еще. необходимо Мы сказать, поговорим, мы что он... поговорим. Я мы же про добьюсь Алиби своего. говорим. Даня, Может, мы мы- тебе желаем удачи. У тебя будет бой в сентябре. И ты действительно наша надежда. Я думаю, ты тоже посмотрел этот бой, ты сделаешь свои выводы, потому что, ну, мне кажется, психологически сейчас... Сейчас наши зрители сейчас смотрят вообще Данилу наш тоже подкаст, не про очень кого мы просто. тут про Алиби такую тему, короче, Ну, мы же обсуждают. поговорили про Нет, Алиби. Вы еще взяли, спорите короче, об и этом? Еще много нет. есть тем, И которые берут мы и не- обрубают на Много тем. Мы самом переходим интересном. к следующей Нет, мы не теме. переходим. Мы не пока. переходим, я Вайсангу, согласен Сусурка. Мы полностью. говорим про Алиби. Виктория, Про Алиби подождите, подождите. давайте мы Хорошо. договорим, что Что вы вы нас еще хотите перебиваете, сказать, Алиби? перебиваете. Это тоже Алиби? важная история, кстати, Вообще которую мы не труба. обсудили, например. Что Важный труба? аспект. Ну вообще, вы нас перебиваете, Виктория, Потому мы что вы говорим. тоже всех перебиваете, Сула. И играть Давайте по я вашим вас правилам. обоих перебью. Давай. Короче, если Тебе можно. мы про что не поговорили про Алиби, что когда мы говорим про какую-то его яркость, тоже нельзя не вспомнить момент, когда после боя он обнялся с Дэниелом Кормье, и Дэниел Кормье не так часто это прям делает, вот, и в принципе это тоже стал какой-то инфоповод. Окей, там инфоповод, который на поражении, но в любом случае это интересный момент, что Алиби и в шлеме, например, Да, вышел, он молодец. обнялся с Дэниелом Кормье. Может быть, такие моменты могут как-то
матчмейкеров UFC, ну, на сторону того, Чтобы принять решение, подписать чтобы его его. подписать. Мы Ну, опять, просто это просто какие-то, обращаем да, внимание просто на маленький момент. на эти темы, потому что это касается нашего бойца. Нет, Я думаю, то, нет, что мы не не обращаем эти, согласен. знаете, если какой-нибудь там перуанец или там гваделупиканец будет так же делать, мы пропустим это не будет для нас инфоповодом. Это появилось в наших социальных сетях, потому что там была Алиби. Соло, ну вы же говорите, Нет. бойцу нужно быть ярким. Вот Алиби старается быть ярким. Он и придумал эту фишку с шлемом. Это было реально прикольно. тоже понравилось. Нет, Молодец. я про шлем ничего не говорю. Мы же Ну тоже там- и Кормье, там как бы два лица было, не только Алиби, но еще и Кормье. А Кормье это не только чисто казахстанский, да, там Не, про что персонаж. мы сейчас спорим? Я Да не не, понимаю. Про про то, что какие- это было про инфоповодом не только какие-то фишки, Казахстана. да, то есть Мгм. есть, например, там Илон Куцулаба, который зеленым лицо красит, есть там Алекс Перейра, который тоже выходит там в индейском каком-то обмундировании. Вот. В целом прикольно. То И есть субъективно кажется, что Кормье действительно с Алиби как-то сложились Ну, как бы хорошие финалист его отношения. команды, конечно. Ну, то есть, по-хорошему, он его поддержал, и это было очень как трогательно выглядело. Ну и у Алиби хороший менеджер, по идее. Парадигм Спорт. Я надеюсь, они смогут, ну, Это менеджер, да? да, сделать максимум. Не говорю, что подписать, но максимум сделать для его подписания. я, кстати, о ребятах не очень много знаю, а ты говоришь хорошие. Кого не подписали еще? Веном Пейдж. Окей, мы поняли. Окей. Переходим к Нет, ты же Сусуркаеву. хотел спросить, ты же на связи с Абеком Шакпутовым всегда. Я побоялся Агаю звонить, честно сказать. Я хотел позвонить, но думаю, блин, не буду звонить ему Агашке. Очень, мне прям... Я позвонил нескольким другим людям, и некоторые ко мне позвонили, но Агаю я тупо вот так побоялся звонить, честно сказать. Думаю, не буду расстраивать, он уже человек в возрасте. Думаю, ладно. Очень хотелось, Интересно но было бы, да, остановил послушать, себя. что Абек сказал. Друзья, наша команда создает уникальный контент в рамках нашего промоушена. У нас происходит здесь интервью, снимаются подкасты, монтируется много-много видеоконтента. И видя, как многие из вас, которые посмотрели это видео, являются не подписчиками нашими, мы, конечно, хотим попросить вас, подпишитесь. Для вас это 5 секунд времени, даже можно сказать секунда. Но для нашей команды это очень большая награда от вас. Так что не жалейте комментариев, лайков и подписок. Ждем вас. Достар, біздің ұжымымыз мына жерде енді түні күні ұйықтамай жұмысын жасап келатыр. Оның мен соны көре отырып сіздерден бір нәрсе сұрағымыз келеді. Мына видеоларды көре тұра сіздер көптеген көрсетілім бересіңдер, бірақ кейбірлерің жазылмай қаласыңдар және пікірлерің жазбай қаласыңдар. Сіздерден сұрайтынымыз, жазылыңыздар, мына қоңыраушаны басып қойыңыздар және де пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Біздер үшін ол өте керек нәрсе. Сондықтан күтеміз. Круто было бы, если бы перед подкастом было бы М, реально Да. интересно послушать. Сусуркаев? Давай. Все, про Алиби все? Про Донченко. Думаю, да. Про Донченко все, мы же... Что все? Ты сказал одно слово. Донченко, Донченко наша будет надежда. выступать. Удачи Я тебе. сказала, что он будет драться в сентябре. Что еще сказать? Что он... Я считаю, что у него хороший шанс. Причины какие? Да, у Донченко Причины? соперник получил травму лодыжки, атлетическая комиссия не разрешила ему выступить с этим тейпом, да, на Да, ногу. именно в этом штате нельзя. Да, и он будет выступать на UFC ночи. Вот, Это точно, да, прям? Да. да. Там Не нет точно, вариантов, не точно, что а 70. ночи. Нет, вариантов нет в 70. Ну, ему Данил спрыгнуть. сказал, да. Нет, пока. это ж Финал финал, ТАФа это ж финал, точно 77, а вот потом уже, но я, кстати, тоже с Даней переписывался, и он сказал, что все, 70 больше никогда не будет. Его Да проверили ладно. в институт перформанс
UFC и сказали, что все, ты типа вырос уже, он же молодой пацан, А, и у тебя уже даже не получится там согнать, у тебя уже стала эта мужская мускулатура, Мгм. все, теперь типа 77. Он говорит, что У меня уже были дофига набрал. небольшие надежды, думал, может быть, все-таки на 70 перейдет. Вот я тоже его спрашивал, потому что мне тоже казалось всегда, что он не самый крупный там Да. полусредневес, но ему сейчас сказали, что у тебя типа поперла мускулатура, все поперло. А вот Мгм. скажи, что ты думаешь, какой твой прогноз на бой Даниила? Ну, тоже вот, если говорить по там боям, которые я посмотрел и видел там, что Данины, что соперник Борчик тоже неплохой. Даня Рубака, у него такое, типа, Мгм. именно открытая рубка, он любит, вот, типа, вот эти муай-тай конфликты устраивать в клетке, типа, кто сильнее попадет, у кого крепче подбородок. В этом, мне кажется, его ключ к победе. Но Даня мне тоже рассказывал, что на самом проекте ТАФ они боролись с ним и с бразильцем, и, короче, и Даня его, типа, у бразильца не получалось его перевести, ничего. Мгм. Так что, говорит, Даня, я его борьбы типа, вообще не боюсь. Но, опять же, бой и тренировки разные вещи. Ну, кстати, нужно отметить, что его соперник — это его сокомандник. Они оба с Мгм. команды Корме, Да. поэтому они много тренировались Да. вместе в момент Да, знаю, самого да. шоу, да, Но друг друга знают. Это может быть как плюсом, так и минусом. Даниил давал интервью Алене нашей на канале Спорткор, и он сказал, что так здорово сказал, что мы друг друга с Алиби поддерживали, потому что вся команда получилась так, что они тренировались все вместе, а Даниил тренировался с ну, не тренировался, Общался. большую часть времени проводил с Алиби, и он даже сказал, украин, казак, бартуган, очень классно, что они там так подружились, Это, кстати, наши вот тоже чемпионы. вопрос к языку. То есть у Дани в чем преимущество большое? Английский хорошо Он знает знает. английский, Мгм. французский, русский, Мгм. украинский язык. Вот. А Алиби, он знает казахский, русский язык знает, и поэтому он Он там пытается на общаться английском, да, пытается, что-то? да. Но там ему было сложно Мгм. общаться именно с Мгм. англоговорящими ребятами. И всегда, конечно, ищешь того, с кем, Мгм. типа, можешь пообщаться. Так Хотя прикольно. говорят, чтобы язык лучше выучить, наоборот, нужно идти и выходить из зоны комфорта, общаться на английском хоть как-то. Но я думаю, Алиби тоже сделает выводы, что ему и английский надо подтянуть. Следующая тема, Виктория. Сусуркаев? Слушайте, мне кажется, он может стать звездой. Почему? Потому что он за 4 дня провел 2 боя. Он всегда готов драться. Он понравился Дани Уайту. Он улыбается. Он дерзкий, на позитиве. Ну и мне кажется, бойцовские навыки у него неплохие. Как бы хотелось, чтобы он выиграл более убедительно, но выиграл, тем не менее. Что Да, вот скажешь? он бой провел плохо, достаточно. Ну, есть финиш, но первый раунд он проиграл на всех судейских записках, 9-10 было в сторону его соперника. Ну, Он ему- чего-то типа слишком много заигрался. Может быть, он действительно хотел прям Мгм. что-то супер яркое устроить. Ну, Он он же чуть не- говорил, чуть не что типа проиграл, Дэйна да? Уайт, чтобы запомнил имя, Да. возможно, это Мгм. вот повлияло у него в голове, да, что Мгм. типа я вот должен что-то сделать, и в итоге чуть не отлетел. Да, на Мгм. ДВКС он прям классно вырубил Таха, Печень. да, по корпусу бойца из Дагестана, который Турцию представляет. Он очень здорово вырубил. И, в принципе, у него история прикольная, что он там действительно решил жить в Америке, чтобы там добиться всего. До этого в Янг Иглс дрался. Вроде, да, есть задел, но именно по первому бою было понятно, что пока он сыроват, но, с другой Ну, стороны, ему парень 24 года молодой. всего, да. Ну, 24 года это не всего, то есть 24 года это уже Ну, не бойцовский 30. возраст. Ну, 30 это уже наоборот, типа старый по бойцовским меркам. Если бы там Донченко же сколько ему, 22, по-моему, еще, или Ну да. 21. То есть 24 года это на самом деле типа серьезный возраст уже для бойца. Но интересно, да, посмотреть. То есть в целом парень и говорит, и Да. пытается красиво что-то делать. Мгм. Сула смотрел? Окей. Нет. А ты посмотрел только Алиби и Хамзата, да? Чтобы мы Нет, понимали. я еще смотрел Пратеса, Пейджа и главный бой. Вот эти 2 нокаута ужасные локтями были. Прям на одном турнире вообще бывает такое, чтобы 2 именно вот таких было? Не знаю, не вел статистику, но здесь, да. Ну, то точно редкость по-любому. Мне казалось, что я даже в трансляции услышала этот звук, когда локоть ударил по Джеффу Нилу. Это было Такой ужасно. глухой. Да, ужасно было. Да. Ну, первое поражение Джеффа Нила прямым нокаутом. Ну, Пратес, блин, лучше бы так дрался с этим, с Яном Гэри. Нифигово. Да. Что Джефф Нил, что оба дрались с Нилом Магни и... Ой, с этим, с Яном Гэри. И хотелось вот такой поединок увидеть именно в том бою. А тут сейчас двое подрались. Ну, Пратес, может, не знаю, какие-то... Ну, Мачадо, он же реально сушит бои. То есть, что по бою Шавкатом было видно, он осторожно дерется. Что по бою с Джеффом Нилом, что по бою с Майклом Веном Пейджем. Он очень осторожный и реально, типа, так, тактически выверенный боец.
И что там у Шавкат не получилось его досрочить, что у Джеффа Нила тоже ничего не получилось. Вот. И у Пратос. И у Пратса тоже не получилось. Пратос вообще интересный, Пратос, да? кстати, весь бой с персонаж? с Яном Гарри просто ходил. Просто ходил, даже удары не выбрасывал. Тут хоть на контратаках работал. И странно, что Ян Гэри пропал сейчас с радаров, про него ничего не слышно, с кем он будет драться, вообще сам в сеть не выходит. Я думал, что хотя бы этот бой прокомментирую, что типа мои сынки дерутся, что-то в этом роде. Но что-то вообще пропал, странно очень. Хотя он же такой шумный. И Может, он будет страховать, кстати, бой Маделены и Ислама. Это твоя Может быть, теория? моя, да. И Пратос получил бонус, да, за этот? Да, конечно. Что такое? За такой нокаут, конечно. Ну, еще интересный такой персонаж. Я вот, его запомнила, то, что он все время курит, какой-то весь такой... Это же он основатель боевых ботаников? Ну, не основатель, а самый один из ярких персонажей. Да. Очень интересный, конечно, боец. Блин, не знаю, вот я все равно про это думаю, хоть я не сторонник там какого-то здорового образа жизни условного. Но курить бойцу как-то Да, мне тоже зашквар. это чуть напрягает, потому что, не знаю, все равно именно то, что... А он прям курит или это просто его образ? Курит, он каждый день курит. То есть это На его пресс-конференции он жизнь, съел сигареты. не имидж, да? Да, он пьет, курит, просто еще тоже на мотор же влияет. Ну вот у него вот в этом плане прикольная, так скажем, идея. Он говорит, что будучи не соблюдая здоровый образ жизни, я смогу стать чемпионом. И сейчас пытается это доказать. Так идея-то плохая, то есть, Не, согласен, плохая, но зато как бы это муссируется в сети, он это обсуждает, он как-то пытается выделиться, сидит на пресс-конференции, сигареты там. Согласна. Осуждаю, но мы запомнили цель это, прикольная. но не очень. Ну, типа, да, все про это говорят, но мне кажется, что там какая-то изначально, понятное дело, что UFC это не про изначальную идею спорта, но изначальная идея спорта это там про там здоровье какое-то. Какое-то. Ну, просто нет, там профессиональный спорт это типа и урон. Ну, не знаю, я никогда не слышал. Ну, и читал исследования про там никотин, и у меня у самого там родственники страдали из-за этого, что это вызывает реально очень тяжелые последствия для организма. Как бы там в молодости это хорошо не переносил, как там все курильщики всегда говорят, там, да я уже там 30 лет курю, но в какой-то момент это стреляет, и все. Там закупорка сосудов, вот, и всякие Может быть, когда-нибудь, когда он подберется к титулу, или там, не знаю, когда я завершит карьеру, скажет, блин, зря я курил. И тогда это будет иметь крутой эффект на спортсменов. Будет смотреть, да, наоборот, он скажет, я и курил, и титул Нет, если, это же по-любому на него повлияет пагубно. Правильно? Не знаю. Ну, ты читал исследования. Ну, судя по исследованиям... в 30 лет, может быть, и нет. Ему уже, сколько, 32, кажется. Ну да, я говорю, в 30 лет, может, и нет, а когда уже будет. Вот Сула сейчас здоровый образ жизни ведет, скажи, что прям класс. Ну, раньше было... Лучше. По здоровью, да, класс, но осуждаем. раньше было... Не так весело, но классно. Было весело, да, раньше было веселее, однозначно. Но пить я буду, но курить не брошу. Пить буду и курить не брошу. В этом и Что прикол. Игра это слов такое? это была. Извините. Ой, Викочка. Я помню просто интервью Сулы, когда он мне сказал про луч, и все. Я растаял. Вот поэтому и сказал, Вика. Нет, не я растаяла, а Сула пить бросил. Что дальше? Да. Лерон Мерфи, Арон Пико. Как вам? Еще один. Интересно смотреть на этот бой еще в контексте того, какой он должен быть изначально. И, в принципе, того, как Арон Пика попал в Беллатор. Во-первых, изначально планировался бой Мовсера и Влоева против Арона Пика. Вот, Мовсер не смог выступить. Я даже читала, что Пико взяли, или Пико, для того, чтобы Сок же есть, да, как такой защиту Пика? поставить перед Мовсером, перед его дорогой к Да поясу. нет, нет. защиты, перед Мовсером. Нет, какая-то странная. Нет? Он просто Ну, зрелищный. Да, просто хороший, зрелищный, известный американский боец, причем борец еще олимпийского уровня, поэтому он интересен был лиге, но тоже вот сейчас все дебютанты Беллатор, первые номера, все проиграли Да, в дебюте. И Патчи Микс, и Питбуль, и Арон Пика сейчас. Ну, у Арон Пика просто стиль такой, он прет вперед постоянно, и вот эти, как сказать, бездумные рубки к такому и приводят. Да. Ну, первые 3 минуты он очень хорошо смотрелся. И в целом у Лерона были проблемы, конечно. Лерон вышел на 3-недельном уведомлении. Он... Но Пика, кстати, ни разу не проигрывал решение. Он всегда проигрывал досрочно. У И него вот 13-5. это все из-за его вот этого стиля. Он агрессивно идет вперед, агрессивно давит, и Мерфи, блин, красавчик, что его поймал. Там еще такой момент заметил, он так вправо отходит, и
я не знаю, то ли Мерфи это увидел, то ли решил сам просто пробить и прям четко. Ну да, Да. случайность не случайно в ММА. Вот в любом случае, очень крутой нокаут. Мгм. И вот как раз все рассматривали всегда параллели между Лероном и Евлоевым. То, что типа оба идут на дикой серии побед, оба Мгм. непобежденные бойцы, но при этом один типа решенатор по ударке, второй решенатор по борьбе. И сейчас Лерон Мерфи прям выбился очень сильно вперед. Да. У него 9 побед, по-моему, он на серии с 9 побед идет. Да, что-то Вообще вроде. круто. Вот, да, ему повезло. Повезло в плане, что он нокаутировал еще так красиво, и, скорее всего, мне кажется, он сейчас Да, обгонит. точно. Он получит бой за титул, а Мгм. Мовсар пока что не получит бой за титул. Придется еще один бой проводить. Ну, как бы для него, в принципе, все так и осталось, как и было. Он до этого должен был один бой провести, чтобы провести бой с Волконовским. И для него, в принципе, ничего не меняется. Ну да, ну время как бы вот непонятно, работает ли на Евлоева или не работает. А вот ты думаешь, когда Евлоев получит бой? Ну надо побеждать ярко, как Лерон Мерфи, Мгм. тогда ты получишь бой за титул. Хотя бы, UFC хотя уже бы с объяснили. сабмишеном. Хотя бы с сабмишеном надо выиграть. Нокаут не Либо знаю. ты можешь долго действительно прям сидеть в претендентах. Ну и здоровья ему желаем. У него была травма. Ну, инфекция. Мгм. Вроде сейчас тренируется, так что все нормально. Главный бой? Сула, главный бой. Хамзат Чимаев против Дрикуса Дюплеси. Кто победил? Дружба. Дружба победил. Ничья? Ну, круто. Я не знаю, безумно скучный бой с точки зрения вау-эффекта какого-то. Спецэффектов 0. Но Хамзат монстр. Что говорить. Полный, как там, D-класс. Ну ты удивился же, борьбе. да? Потому что ты Дрикусу давал предпочтение, я помню. Мгм. А, 55-45 я говорил, да? Да, Ну, по процентам нет, не помню, то помню, есть, что ты ну говорил, как что Вы удивился? сказали, что Дрикус выиграет. 55-45, насколько это удивиться можно при таком раскладе? Если бы я сказал бы там 70-30, то да, я... Ну, типа, нифига знаешь, себе. бой неравный был. 55. Я Мгм. удивился, когда... Я думаю, все удивились же. Нет, Ты же имеется в тоже говорил, виду- что по-любому здесь будет финиш. Да, но я сказал, Ты что... удивился, что не да, было да, финиша? я удивился, что не было финиша. Я удивился, что Хамзат хорошо дышал. Да, молодец. Четвёртый, Мне пятый кажется, он раунд. это и хотел Не, я вот, показать. кстати, не уверен, что Я он вот хорошо тоже вот дышал. насчет Ну, этого... 5 раундов он нормально Нет, выглядел. смотрите, опять же, с кем? Типа, не было никакого... То есть он постоянно был сверху, и не было никакого Я сопротивления. понимаю, про что ты удерживать же говоришь. тоже Я силы понимаю, про что нужно. ты говоришь, Если, типа, если что... если соперник умеет бороться, то нужно. А если соперник просто оказался вообще в борьбе... Ну, и как бы я не сомневался, что Дрикус в борьбе прям плохой. Вот прям Что плохой настолько оказался. плохой, Вот прям... я не Да он сомневался. даже не пытался прям. встать, я не знаю. Вот он просто Ну, он сидел и пытался, ждал. просто Ну не да, мог, да, он он- над Мне ним кажется, прям он ждал, когда плитой тот лежал. У него была цель защитить свою шею, чтобы его не Да, да, задушили, чтобы не и все. удушили. Устал. Он ждал, когда Хамзат устанет. Характер крутой. Мне у кажется, он Дрикуса, ждал но этого. Мгм. И он всегда еще вставал после этого, улыбался, Не типа, всегда, он все только нормально. Первые два раунда. раунд. Но Первые два раунда он Первый. улыбался, в третьем раунде у него уже все, короче, настроение джокна. Где выход? Да где мои вещи? Я пошел домой, знаете, меня короче. что вообще удивило? Ну, конечно, вы знаете, я там не эксперт совсем, но как Хамзат из такого большого расстояния кидается в ноги, ловит его, вот он же только начинается раунд, он его валит. Но и, это и потому, всё, что был проводит Дрикус тейкдаун. Дюплесси. Нет, Потому кстати, что здесь... это такого был Дрикус большого Дюплесси. Ну, я расстояния? думаю, ну, там такого не было с Гилберт Бёрнсом. Не, в целом у него со Таких всеми вот же прыжков. было. Не было таких прыжков Прям жесточенных как там. пантера на него Вот кидался. именно вот таких, У него которые есть сдалека. статистика у Хамзата. Не было с Был- Камару Усманом, сдалека такого не было. Он не мог себе позволить с такими чуваками это делать, Мне потому кажется, что это мог. опасно. Просто, ну, в первом раунде точно мог. С потому что у него Дрикусом можно, у него а вот с этими статистика же, нет. 20 секунд или 30 Да, секунд? у него типа там по всем боям первый тейкдаун, время до первого тейкдауна там типа самая большая, не помню, что-то там 40 секунд. 12 и 17 тейкдаунов у него успешно прошли. И вот эта статистика, которая сколько там, 529 ударов, это же просто... Вот Это там типа написано, выброшенных, по-моему. это там, это, ну, не акцентированных тоже надо знать. То, что он типа натыкивал ему вот так вот там. Ну, кстати, в первом раунде там вообще акцентирован не было, он просто... А у него из 500 там акцентированных, по-моему, что-то типа 30, ой, из 500 выброшенных Там лишь бы 30. не подняли, по-моему, он это делал. Активность показывали, Да, да, искал. да, да, да. Лишь бы, чтобы не поднял. А, кстати, это, да? Ну и кто? плюс экономил силы. Годдард. Мгм. Годдард, Марк да? Годдард, Он же раза даже поднял. поднял их Два раза. два Да, раза. да, да. Слушай, Миш, а вот понятно было изначально, что вот у Дрикуса настолько плохая борьба, или это всех удивило? Не, было понятно, что у него плохая борьба, но Ну вот- настолько понятно не было. То есть ему действительно переводы делали все его соперники практически. Но он же там из Стрикленда 2 раза выигрывал, Но да? они И не боролись. Адесанию, Ни и одного- Витакера. Не, ну просто это такие имена
Крутые. Все- да все все кикбоксеры. ударники, да, то есть М. с ударниками он крут, потому что он очень крепкий, действительно, у него есть характер. Вот то, что он показал, что у него реально характер. Из плохих ситуаций он не хотел стучать, не хотел Мгм. там сдаваться тоже, пытался не терять Давайте, надежды. 93 пойдет, нет? Кто? Хамзат? Ну, может. Обещает. Мне кажется, что нет. Почему? А здесь у А у него... него 70, сейчас 77 спустится? Мне Ну, кажется, в 77 77 тяжело. точно Мне нет, кажется, он нет. крупный. Вот на весовую выше более вероятно, мне кажется, чем на А мне весовую кажется, что ниже. нет. Ну что, Зачем? какие шансы, если все-таки пойдет? А там Он же будет Анкалаев, да? просить, он же будет, ну, кто бы ни был, он же будет просить бой за чемпионский Они с пояс. Николаем один клуб представляют, Он и не я может, да, уверен, с ним что они не драться? будут, да. То Да. есть, Ну, не просто так же он говорит. Ну, почему не просто? Он акции свои делают А дороже. что ему скажет? Ну, давай, все, вперед, вот мы тебе дали. Что он тогда скажет? Ну, там Нет, же есть извините, сторона Б. где... UFC же, да, так не делают. Думаете так, да? Я М. просто интересуюсь, джентльмены, Мне ка- ваше у него мнение, сейчас типа леди. есть, у него есть прикольное противостояние там с Баралио, они разгоняли, у него есть прикольное противостояние с Хернандесом, у него есть прикольное противостояние, не знаю, там с тем же Ямавовым. То есть действительно много соперников прикольных А вам не 84. показалось, что вот в этот момент триумфа, когда ему одели пояс, как будто бы он, ну, это не было в нем такой прям радости. Он как-то так это спокойно воспринял, как будто вот он достиг своей цели, и все. Вот у него, он даже никому же вызов не бросил. А чемпионы не А бросают. чемпион, Ну, да, хорошо, но все равно как-то мне показалось, что он это воспринял как, не знаю, Мне кажется, нормально было все. нормально. Мне тоже, да, Окей. порадовался. Да. А Кучу как он денег. должен был радоваться? Ну, Виктория, Прыгай. я сделал это! Я иду на один на не, ну один. смотри, да, Наконец-то кстати, меня если б так пригласят. сказал, и не за 700 тысяч Он такой, долларов. я сделал это не для того, чтобы взять Сколько он пояс. попросил за интервью? С кем? Помнишь, была информация, что он попросил деньги за Это утка интервью? была. первый Утка? раз Кажется. слышу. Я тоже не слышал. Вот, кстати, с Насрудином и Мавом будет интересно, потому что они как А бы... Имавов тоже борец? Ну, и борются, и бьется хорошо в стойке. Была история недавняя про интервью, сори, что есть такой Думас боец, ну, не знаю, вы слышали? Да-да-да, такое или нет? есть. И он такой чувак. попросил, там, ему написал такой, ну, подкастер, журналист, но у него не очень популярный YouTube-канал, там у него что-то 126 подписчиков, что-то такое. У Вот. подкастера Ну, надо или с у чего-то Думуса? начинать. Нет, ну, Думас тоже. в целом. Ага. Не, у Думаса чуть побольше, но вот у этого подкастера, типа, и он говорит, типа, приветствую, я хочу записать. Ну, у него, кстати, есть неплохие там тоже интервью на канале у этого парня, и в целом там около менее звезды, и он на UFC тоже ездил, и он попросил, типа, у Думаса, говорит, типа, приветствую, я хочу записать с тобой интервью. Он говорит, да, без проблем, $2000, что такое. И он говорит, если ты гонишь, там у меня, не знаю, был там Дастин Порье. Он Мгм. говорит, я типа, нет, я знаю, что вы журналисты только за деньги делаете интервью. Думаю, же кто с кем-то из наших должен был еще драться. Вот я не помню. Это как... Думас из наших? Да-да-да, с кем-то он должен был из наших драться. Я Не точно не знаю. помню с кем, но я делал про него Да. Он с выпуск. Денисом Тюлюлиным дрался, не знаю, насколько ты его... Я почему его помню? Потому что он с кем-то из наших должен был драться. Думас. Если возвращаться к Чимаеву, вот, мне интересно будет его бой посмотреть с этим... с Сурдином. Не с Барали? Сурдином. Нет, не с Барали. Как его? Который вот недавно выиграл Уитакера. Райан Деридер. Да, с Деридером. Потому что Деридер очень хороший грэплер, и вот там просто удержать его как Дюплесси не получится. Он будет искать сабмишн. И вот, скорее всего, этот бой будет проходить, возможно, в стойке преимущественно. И вот там, как бы, Деридер тоже не очень стойкий, мне кажется, он хуже, чем Хамзат. Мгм. И там будет, ну, это будет интересный бой. Ну, в целом, как соперник, да, прикольно тоже, но у Деридера просто есть два боя с Анатолием Малыхиным, который именно сильный грэплер и физически сильнее был Деридера, и вообще никаких шансов не оставил. Ну, правда, он его там развалил и в ударке тоже. Вот, но Кто стоит... кого разрывал? Малыхин. Малыхин, да? Да-да-да, стоит вот посмотреть бои с Малыхиным, чтобы понимать, когда высокий уровень вольной борьбы встречается с хорошим грэплером, то хорошему грэплеру прям сложно. М. Вот. А вы слышали такой, ну, слух, опять же, что Чимаев готов даже в Абу-Даби выступить в октябре? Не слух, он же сам сказал. Сам сказал? Да. Ну, это Ну, реально ты это или- слышал? Да. Значит, слух. Все, Он понятно. будет готов или он, может быть, еще, ну, не оценил тогда свои? Ну, он сказал, если UFC даст бой. Ну, он вот против. и там он может состояться бой Тот же Деридер. может. Деридером? Да. Ну, почему бы нет? Я посмотрел с удовольствием. Но мне кажется, что для UFC А там карта еще не очень полностью важно, сформирована? да, еще не сформирован, но для UFC очень важно, мне кажется, Хамзата в Америке делать. Хотя Потому да. что он, типа, уже звезда прям. Ну, капец звезда, он же побил там все рекорды, его пресс-конференция по Да, и у него и просмотрам. 10 лямов уже перевалил за 10 Ну лямов да. подписчиков.
в социальных сетях, Вообще, поэтому... конечно. Да, Мгм. он действительно звезда, и, может быть, Мгм. UFC все равно в Абу-Даби, они как бы не то чтобы объедки оставляют, там иногда прям очень большие бои бывают, но я думаю, что... Типа не уровня Абу-Даби бой. Ну, нет, там как бы и Хабиб дрался в Абу-Даби просто. Все равно это типа вот сейчас они на него прям Не, ну делают Хабиб дрался, наверное, в ковидное время. в ковидное, да, дрался. Ну, все равно, я говорю, что они, ну, мне кажется, делают ставку на Хамзата, и они хотят его в Америку. Миш, а вот сейчас история с Paramount и с тем, что PPV уже история закончена. Разные есть версии. Некоторые люди считают, что это позволит Данину не делать, ну не гнаться вот за этими просмотрами, и, может быть, даже качество боев Кто-то будет это я ниже. сказал. Ты сказал? Ну да. Да нет, конечно, нужно показывать метрики, и на Paramount тоже. У них же контракт На еще 7 лет же. нет, на 7 лет, но выплаты ежегодные. То есть, значит, есть вероятность расторжения условно, М. если ежегодные выплаты. Поэтому, не знаю, мне кажется, что он точно должен показывать метрики, точно должен показывать просмотры. Ну, для Я, него, конечно, кайф это. я говорил про то, что, возможно, и UFC турниры скучнее станут, потому что раньше, чтобы люди должны Покупали. были заинтересоваться поединком, чтобы купить Мгм. pay-per-view, а сейчас им достаточно купить подписку на Paramount, там сколько там, $60. Ну, 60 нет, долларов? так и тебе и Paramount надо покупать тоже. Paramount же не просто, типа, вот так берут миллиарды, раскидывают. Не, я Они понимаю, заинтересованы в том, чтобы у я них были согласен, но, к интересные примеру, карды. то, что сейчас нету каких-то суперзвезд, таких как Конор Макгрегор, Хабиб Нурмагомедов и так далее, Хамзат, вот суперзвезда. суперзвезда, но у него нету антагониста какого-то, М. который То есть Могут вот, вот этой создать. истории противостояния нет, да? да. Ну, в любом случае, так, ну, их же не было и при pay-per-view. Ну, типа, где последний, где после Хабиба и Конора, Хабиба и Конора? Ну, Вот. Я и говорю, что это говорит о определенном кризисе крупных медийных звезд. Да, есть Тапурия с Махачевым, да, вот это на вот этих чашах весов. Ну и тоже кроме них почти никого нет. Хамзат Чимаев, да, кто еще? ну, так всегда же и было. Ну, типа, звезд реально сложно найти. Тебя Ну, должны раньше был еще Джон Джонс, на который там, хочешь не хочешь, люди там его еще так раскручивают, там number one, ау, короче. И его продавали раньше. Хорошо. Алекс Перейра сейчас был. Ну, проиграл, правда, Анкалаеву. Вот, был Алекс Перейра, Нет, так, согласен. подожди, это все было при pay-per-view. Ну, я и говорю, А что, что изменилось-то? ну, этих звезд становится все меньше и меньше. Намного меньше. Так их и было всегда мало. Ну, типа, не знаю, не было никогда россыпи Ну, звезд со в одно времен время. Хабиба и Макгрегора такого Это же уровня невозможно, противостояния да, не Сим было. Фарид? Нет, ну, Невозможно. С невозможно. Майклом. Невозможно. Не, ну согласись, Ставьте лайк. нет, Он не согласится. Дида, Слушайте, он не ну вот смотри, согласится. даже Перейра, ты говоришь, звезда, я согласен. Его бой продавался только с этим, с Адесаней. Бой с Анкалаевым не хотели делать, потому что это было неинтересно никому. Так я согласен с этим. Ну, но это было при pay-per-view. Да. А Ну, сейчас что изменится-то? изменится то, что на pay-per-view это было тяжелее продать, а сейчас это будет продать легче. Так, а изменится что? Изменится, ну, что будет Степень неинтересно сложности. смотреть. Нет, Так что, нет, ты им не сейчас надо сам говоришь, что париться. было неинтересно Анкалаев, но будет Да. еще неинтересно. Ну, понимаешь, они раньше вот это все из пальца высасывали. Вот там Анкалаев, супер борец. Условно говорю, там, да. Паатан, там, все дела. А сейчас они могут это делать спокойно, делать неинтересные бои, при том, что они будут знать, что у них есть контракт на один Так у идеальный... них с ESPN был контракт. Не знаю. Я ESPN контракт у них за сколько? За 5 лет 1,5 миллиарда они все заплатили, насколько я Да, читал. так, а если- сейчас, ну, еще Щас больше будет. 7,7. Будет больше денег, можно будет привлечь там. Опять же, есть там истории про то, что UFC не соглашались платить каким-то большим звездам. Кстати, когда мы говорим про каких-то звезд А pay-per-view, кого, например? Фрэнсис Нгану, они его как раз М. таки с ним расстались, потому что он хотел очень много денег. Был бы контракт условный с Paramount, они могли бы эти деньги вкинуть и не пожалели бы о них, наверное. Поэтому не знаю. Мне кажется, что Дана Уайт — это точно человек, который разбирается в том, как делать и бои, и бизнес. Прям реально очень крутой дядька. Вот если так Мгм. смотреть, то, что он смог сделать с UFC, Мгм. он реально вышел за пределы ММА вообще давно. То есть UFC — это отдельный какой-то вид спорта уже. Поэтому мне кажется, То что есть ты считаешь, качество больше нету? денег будет, мне кажется, будет проще. Ну, может быть, ты говоришь про какую-то типа глобализацию, да, там, что Макдональдс типа станет. Не знаю, ну, в целом просто UFC так каждую неделю проводят турниры. Они уже давно вышли на тот уровень, когда у них турниры ради турнира. Что им не мешает, мне кажется. Вот, извини, возвращаясь к Хамзату,
Как вы думаете, в Pound for Pound он сейчас на какое место Он так в станет? 15, на 15 же был строчки или на Ну, он же сейчас 14? поднимется Конечно, стопудово. Ну, поднимется. поднимется, Я да. думаю, На какую? На я четвертую, думаю, да, в пятую? топ-5 он должен зайти. Думаешь? Мне кажется, что да, это Хамзат, то есть он у них, ну, они же, вообще Pound for Pound, он типа непонятно, ну, как и По каким рейтинги тоже, критериям формируется, как и рейтинги непонятно. тоже, да, потому что там у тебя есть действительно люди, которые там просто так, потому что хотят Медийный. сделать их титульный бой, например, там Арман Сурукян, потому что хотели его сделать титульный бой с Исламом, его добавили в рейтинг Pound for Pound. Вот. Хамзата добавили, потому что, ну, действительно хотели, чтобы был, типа, один из Pound for Pound против второго из Pound for Pound. Сейчас, я думаю, его точно высоко поднимут. Ну и заслуженно в целом. Мгм. А вот Сорокян как секундант Чмаева, ты как оценишь? Я не знаю, не слышал совета. Не слышал? Ты слышал? А я не слышала. Это было хорошо для Армана, Да, наверное, да, для больше. Армана вообще супер. Он с поясом сфоткался, был Мгм. рядом. Вообще все, кто рядом с Хамзатом, это хорошо для Мгм. их медийки. Этот еще был, да, тоже бывший боец UFC. Альберт, Альберт Дураев. да, Альберт Дураев был. И еще Ид Латифи вышел. Короче, там вот все по чуть-чуть выходили. Да, прикольно. Что в целом Абдулязиз по там был, да, UFC? у него с ним Да, рядом? кстати, Абдулазиз Абдулахав тоже был. Там в целом, ну, большая команда приехала с ним. В этом плане красава. Хамзат красава. Ну Какой да. вывод? Ты в целом, я слушала твое голосовое в канале Вестник. Ты сказал, очень крепкий турнир, но не лучший. Не 10 из 10, да? В Ну целом? да. А почему? Ну, вот немножко все равно драмы не смазалось. хватило? Да, мне смазался вот все равно бой Хамзат. То есть круто, что типа чемпиона с 9 победами могут деклассировать, но именно до этого мы смотрим бои, не моя мысль, но очевидно тоже. Мы до этого смотрели бои Хамзата, где он уничтожал людей, удосрачивал их, либо типа делал драму, как с Бёрнсом и с Камару Усманом, что ему доставалось. А здесь он просто вот 25 минут просто вот натыкил. Как бы понятное дело, что типа, когда ты делаешь это там тоже одному из лучших бойцов планеты, Мгм. это о многом говорит, но вот какой-то драмы, крови там, эмоций мне не хватило, но турнир очень крепкий, хороший. Мгм. Сула, что-то вы заскучали. Дарлин, Будь чемпионом в бизнесе. Доверь рутину Дарлин. Что мне сделать, Виктория? Ну, станцуйте хотя бы. Ладно, давайте перейдем к нашему турниру. У нас в эти выходные будет Найза 76 и последний бой по ММА Жумана Жумабекова. Легенда. Уходит. Че смеешься? Я на тебя Кента смотрю. уходит, ты смеешься? Вы Честно? одна смеетесь на него, смотрите и смеетесь, Виктория. Извините. Честно? Не знаю, может быть, сейчас вы меня неправильно поймете, но Ничего, это не в первый Я раз, Виктория. мужчина. Все нормально, Виктория. Ладно, я Ну, самое самое. безумное сказал, что мог придумать. Что можешь её неправильно понять. нет, я хочу сказать, что все, давай про другое. В смысле, ну, говори, не, я тоже интересно, что неправильно понять. Ну, просто я представляю, сколько сейчас будет хейта и ваших слов, но я хочу сказать, что я где-то рада, И что тут скажешь, Сула, красавчик. хватит. Всё. Я рада, что Ты Жуман сказала, красавчик, она заканчивает карьеру по ММА. То есть, ну ты понял уже, да? Ты говоришь, Сула красавчик, она такая, Так, Виктория. no. Я рада, что Жуман завершает. Потому что, мне кажется, он доказал всем все. Он никогда не выбирал соперника. Он звезда. Он идет и не боится никого. У него и было и оторванное ухо, у него были стадионы, у него были победы, поражения, нокауты, когда он себя не помнил. Он сделал уже все. Я хочу, чтобы Жуман сейчас... Вот сколько раз Нурбек говорил, что мы хотели бы Жумана видеть в нашей команде. У него экспертиза огромная. Мы видели, как он даже, ну вот если брать какую-то его роль, например, как он берет интервью, как он уверенно себя даже в этой роли чувствует. Я бы хотела, чтобы Жуман жил более спокойной жизнью, потому что мы знаем, что вот он и в интервью мне и многим говорил, что он дерется до тех пор, пока вот он не построит дом, что он очень долго шел к этому. И сейчас вот наши ребята ездили, снимали промо, дом построен, Жуман проведет последний бой. Окей, может быть, у него вот этот запал еще будет, он будет драться по боксу, но все-таки как-то мне хочется, чтобы он уже о своем здоровье подумал, о более спокойной жизни. Может быть, это звучит как-то не совсем правильно из моих уст, но вот я свое мнение озвучила. Да, могу поспорить.
В Давай. целом-то, смотрите, я вот сейчас, мы про ICA тоже обещали поговорить, и проводя параллели на ICA, и, кстати, и на UFC тоже было очень много возрастных бойцов. Во-первых, Марат Балаев дрался на ICA, ему 49 лет, уже 1 января будет 50. 50? Да, он дрался сейчас с топовым бойцом. Также дрался Олег Борисов, которому 40 лет, это там, один из топов, самых главных претендентов на титул. Помимо них есть Венер Галиев, которому тоже 50 лет в ACA, он не дрался, правда, на этом турнире, он тоже был на одном из предыдущих драться. В ACA тоже большое количество сейчас бойцов, которым уже 40 лет, которые дерутся в рейтинговых боях. И я просто такой стал все это сейчас воспринимать, что немножко сместились рамки Возраста? возраста в ММА. И Жуман, если честно, ему сколько? Ему 34, по-моему, ему нет 30 даже. Жуману 35, по-моему. Он 90-го. Ну окей, 35 лет. И если честно, мне кажется, что это не так много. Понятное дело, что вопрос здоровья, сколько он урона Мгм. получал. Но мне кажется, что вот почему плохо, ну, я не знаю, плохо говорить о том, типа, я завершаю, потому что потом все будут к твоему возвращению уже такие Но он говорить, же сказал ой, ты только уже... по ММА. Он, может, будет Ну, и вот это уже, по знаешь, кулачке начались драться. допуски какие-то, только по ММА. Мне кажется, что Жуман просто надо, типа, действительно, может быть, типа, взять год-два на Паузу? здоровье, Мгм. потому что в целом и имя у него есть, его публика любит. Я не знаю, зачем завершать. Это хороший источник заработка. Завершать только потому, чтобы вот не принимать. Он же такой боец, он никогда не... Вот за что я безумно уважаю Жумана, что он никогда не выбирает соперников. Он идет, он принимает вот этот урон весь, он реально герой. И вот из-за этого, ну, мне хотелось бы, действительно, это хороший вариант, то, что ты предложил, какой-то взять паузу и заняться своим здоровьем. И действительно, может быть, просто отдохнуть. Да, я вот сейчас тоже, кстати, записывал интервью с Александром Шлеменко. Ему 42, если не ошибаюсь, года. И многие задаются вопросом. Александр — это самый высокооплачиваемый боец сейчас в СНГ. И плюс к этому человек, у которого одни из самых больших достижений тоже. У него самое большое количество побед по всему СНГ в ММА, в принципе. И я, ну, резон такой вопрос был, типа, зачем вам вообще продолжать? У него, причем, большой приток денег и так, у него свои школы, у него бизнесы, он действительно очень популярный, там какая-то околополитическая деятельность есть. У него очень много денег, очень много людей, которые там его спонсируют, он с «Газпромом» работает. Но он говорит, это мой образ жизни, мне просто нравится. Я, наоборот, Я типа, думаю, остаюсь Жуман также скажет. молодым и Так вот, я про то же. Остаюсь молодым и здоровым, пока я тренируюсь. Вот такой, типа, стиль жизни. Расскажи нам, что Ну, ты... у Жумана же тоже всегда была цель еще не только там выступать. Он же, во-первых, это последний бой по ММА, но, насколько я знаю, у него еще цель там в кулачке 10-0 сделать. Насколько я помню. Не знаю, какой у него рекорд сейчас. Может, 7, может, 6 боев. Сула, Сула. расскажи нам. Да, вообще, да, Это неуважение к зрителям. Извините, пожалуйста. Да на меня все равно камера не смотрит. Извините. И я нить потерял мысли. Ты Ну, говорил, короче, что Жумана есть да, цель что сделать он 10 хочет цель 10-0 в кулачке. в Мгм. кулачке сделать. Но я хотел что-то другое сказать, не помню что. Мы говорили про лайфстайл. Да, что Жуман еще хотел же тренировать, он хотел воспитывать бойцов, то есть нового поколения делать там из них звезд ММА и так далее. Может быть, как бы он еще эту цель сейчас преследует, потому что когда ты сам еще выступаешь и тренируешь, мне кажется, это, наверное, тяжело делать параллельно. А если ты будешь full фокус уделять на тренерскую деятельность, тогда результат будет лучше. Ну, короче, весь вопрос вот к его здоровью, но Мгм. если действительно его надо подлатать, то надо подлатать точно. Не надо вот там прям сильно разменивать здоровье на деньги. Но мне кажется, что Жуман как бы в том положении находится, что он сейчас может совмещать, не обязательно делать какие-то там смертельные бои. Что скажешь о его сопернике? Вот, в принципе, у Бруно, у него такой рекорд 19-12, но это не значит, что он слабый, да? Или... Не, ну Сейчас он все такие, дрался, типа, Жуман не выбирает но он соперников, хочется дрался рассказать. там с такими мощными ребятами. Ну, он как бы, да, у него есть только одна победа хорошая над Александром Грозиным. Ну, правда, это было очень давно. Вот тогда он всех удивил. У него получилось нокаутировать Александра. Но в целом он дрался со многими, но как бы проигрывал он почти всем из них. Но он идет на серии тоже из Из поражений, по-моему, да? 4. А из 4 поражений я даже, кстати, это не знал. Не знаю, что я должен тогда сказать про него. Я никак не буду. Я не знаю, что... Не самый лучший вариант, наверное, для последнего боя. Вот. Я вообще, кстати, думал, что кого-то... Прикольнее было бы Жумана, мне кажется, сделать с Ушу-мастером, например. Потому что Ушу-мастер, он и в Найзе победил как раз
У Сербая? У Сербая, да. Мгм. Прошу прощения, да, запамятовал. С именами иногда бывают Отомстить за проблемы. Даулета. Да, типа вот это какая-то прикольная история, там, сидеть за Даулета у Сербая, плюс у Шумастера имеет какую-то медийку, а тут бразилец, ну, типа бразилец. Я не знаю, я вот, там кто-то скажет, нет, он же, типа, дрался там в нашем деле, он, по-моему, в Москве живет или тренируется. Не знаю, мне это не интересно. Бразильцы — это вообще не моя какая-то тема. Так Я... Топратос тоже бразилец. Нет, UFC, конечно, там элитный, у них не 4 серии поражений. Элитные бразильцы и бразильцы на серии с 4 поражений — это разные бразильцы. Поэтому, не знаю, мне нравится вот противостояние, когда Жуман, например, ничего, он как бы окей, и может быть ничего и не говорит, ну там не будет как-то там цепляться на каких-то пресс-конференциях, но с бразильцем вообще невозможно на пресс-конференции что-то раскрутить. А типа с Ушумастером условным, я просто говорю, потому что Ушумастер у нас дрался и выиграл, причем выиграл у Сербая. Вот с ним можно было какую-то интересную историю построить. Я не понимаю, зачем бразильцы нужны в принципе. Просто мне кажется, с Ушумастером не похож бой на прощальный поединок, мне кажется. Потому что там должна быть потом еще какая-то история дальше. Либо для Жумана, либо для Ушумастера. Почему? Ну, у меня в голове не вырисовывается картина, что для Жумана это прощальный бой. Какой-то. А с Бразилом, ну, Ну, с Бразилом больше похоже на прощальный поединок. логику не понимаю. Ну, смотри, вот как будто после победы над Ушумастером дальше нужно тогда, может быть, вызывать уже и Хейбати. Как Они же, будто... кстати, хотели с Да Хейбати тоже кайф, подраться. кстати. Ну, кстати, Хейбати. Можно было не с Да. Ушумастером, кстати, с Да. Хейбати можно было бы тоже прикольно. Я Ну, вот по говорю, кулачке, не по я и ММА говорю, вроде. что после Ушумастера это какая-то ступень, чтобы дальше, да, потому что забрать у него медийку, условно, да, закрыть поражение, ну, типа отомстить за Усербая, к примеру, да. Вот уже Там- история готовая. Да, но это для меня лично не вырисовывается картина завершения карьеры именно с ним. Я вот тоже, там, окей, Миша его прогнозы, но я думаю, что через год-два Жуман скажет, я возвращаюсь. Не, Жуман скажет, я строю второй дом. Ну, типа того, да, нужны деньги на второй дом, что-нибудь такое, не знаю. Я говорю, я просто не люблю историю с бразильцами, мне это типа не нравится. Ну- Потому что это никак не раскрутишь, они не говорят. Прикольно, когда в одной языковой Ну, он группе... пытается там Ну, вот какие-то именно что, бросает. вот это самое основное слово пытается. Типа, да, ему кто-то напишет там текст, он типа его озвучит. Но в любом случае, когда ты в одной языковой группе, и у тебя там, если бы еще был бы какой-нибудь там синхронный перевод, ты не сможешь вообще никакую построить типа историю. Мне кажется так. Я вообще не люблю это. Поэтому прикольно, что типа в Америке все там, условно, в английской языковой группе, они могут между собой как-то перепалки устраивать. У нас в СНГ, типа, все на одном тоже языке говорят и могут какие-то перепалки устраивать. А бразильцы, они португалоговорящие, да, там, и не знаю, короче, не Ну, в моя любом история. случае, 23 числа нельзя не прийти Да, на Жуман всегда Диди-арену. делает зрелище в любом Потому что случае. Жуман всегда показывает яркие бои, и если это действительно его последний бой, то нужно быть свидетелями этого Да и, противостояния. в принципе, да, Лига Найза всегда делает хорошие турниры, так что приходите 23 О, сентября. нас похвалил Мишенька. Да, бывает. А еще про одного соперника мы не Сула вообще сказали. молчит про Жумана. Про Ну, мы ж в Жумана прошлый у раз с вас тобой нечего поговорили сказать. же, все, что можно Да. было сказать. Ничего нового не можете Вот добавить? согласен. Да, что еще сказать? Про Жумана можно всегда говорить. Ну, давайте говорите. Легенда. Мы вас слушаем. Говорите. У вас такой взгляд, как будто вы Не, меня ну вы не говорите, слушаете. давайте говорить, расскажите. Нет, я хотела рассказать о том, что у нас есть еще один... Подождите, вы сказали про Жумана же. Я могу про Жумана долго говорить, потому что у нас Давайте не было мы вас очень интервью. слушаем. Ну, я- Внимательно. Но только не повторяйтесь. Вот то, что вы говорили, уже не повторяйте. Хорошо, я могу много про Жумана Давайте. сказать нового. Но буду говорить про Мухамеджана Курбанова, потому что мы еще не объявляли его соперника. У него появился соперник. У меня вопрос, кто это? Это, между прочим, бывший чемпион Лиги Октагон. Окей. Это узбек, который идет на серии с 6 побед. У него рекорд 12-4. А, я, по-моему, брал у него интервью, короче, и его не залил. Почему? Но он сам меня очень сильно Сейчас просил. самый повод его Возьми, залить. возьми, говорит, у меня интервью. Я думал, сейчас... Я взял у него интервью. Я его не залил, короче. А где-то оно у меня Вот есть. сейчас Я думал, можете. Сул сейчас скажет, потому что он из Октагона. Они меня не аккредитовали. Не, теперь уже аккредитовывают. А, все? Как быстро решил. Ну, там я решил через После одного подкаста, человека. видишь, как сила подкаста. Нет, не Найза. после этого подкаста. Пришлось... Брать позвать- интервью у чемпиона. Я хотел пойти в этот раз. Но они, оказывается, сделали где-то там в АСП Арена. Лень было. И Олжика было жалко отправлять. Кто-то за даже 3 про дня. Он не доехал. Олжика думал. Я почему-то думал, что АСП Арена это где-то здесь вот рядом. Нет, это же трасса, где гоночная. А на я туда Соколе. Сокол. я сына туда отвозил. Кстати, на картингах классно. Так вот, у Супер. Курбанова появился соперник. Жоу Лоу из Китая.
Младший брат Жанг Бао. У него, кстати, нормальный рекорд. 11-5. Жанг Бао 9-0 в китайской Кстати, лиге. этот турнир вообще у нас международный. 9 стран. Да, Узбекистан, Китай. Кажется, Вика сама говорит и смехом дискредитирует свои же слова, кажется. А Почему? какие страны? Давайте Ну, вы говорите, посчитайте. потом Китай, смотрите. Узбекистан, Бразилия, Бразилия, Россия, Казахстан, Россия. Кыргызстан, 5, 6, 6, Таджикистан, 7. Не подсказываем. Индия Не 8. подсказываем. и еще одна. Секрет. То есть 8 И получается. одна секретная страна. Краснодар? Кыргызстан мы уже Сказали. сказали. Краснодар, она говорит. Кыргызстан. Ну, еще одна страна. Тоже Казахстан сказали. тоже Казахстан. посчитали. Сегодня мы считали 9, да. Талгар, да? Мадагаскар. Мадагаскар. 9 стран. 9 стран. Мы 8 стран и еще одна. что, поговорили про Найзу? Ты еще про что-то хочешь поговорить? Я думал, может, поговорим про Fight Nights, который прошел. Ну, кстати, можно. Да, ты даже Фаниль наш ездил. Да. Ну, И почему-то я- Стардаун Я вот провёл тоже, я ему тему. еще там постоянно пишу, говорю, давай впрыгивай в клетку. Я почему-то думал, что он на Стардаун выйдет. Так я ему это... Так мы все так думали. Да, а зачем я вообще не А понял, вышел с почему другим так. каким-то. Да, Я еще вообще, я кто тоже это? не Я поняла, так вообще что не думал, честно случилось? сказать. Мне его прям типа Камил, М. предыстория. Камил ему говорит, приезжай, типа, все красиво сделаем. Купил билеты Камил ему. Я думаю, значит, он должен, типа, с Я Тердаун тоже с думал, сразу Эдуардом. будет промоутить следующий С поединок. Вартаняном выйдет, да? Да. Ну, с Я тоже так победителем. думаю, ну да. Вот. А вышел с кем? Кто это? Тахир Абдулаев это очень сильный полусредневес, прям очень сильный. Вот. Он дрался за пояс Warrior Warriors. Там решение, правда, проиграл. Хорошему тоже. Одноклубнику, кстати, Хамзат Чимаева. Вот. Чемпион Fight Nights. 77, очень крепкий. Так При он этом- ему бросил Фаниль вызов? Или как Фаниль в клетке Я не оказался? знаю, я говорю, это вот Ты смотрел вообще турнир? главный бои смотрел. То есть ты не понял, как он оказался там? Ему сказали, выходи, сделаем с Мгм. Тахиром. Ну, я даже с Фанилем переписывался на этот, по этому Мгм. поводу. Фаниль так-то тоже хотел с Эдуардом сделать Мгм. стердаун. Вот. Потому что, по сути, он с Ахмедом Алиевым, Ахмед Алиева побеждал, Мариф Пираева побеждал. Мгм. И Логично. получается, что идет, пытается повторять за ним и Эдуард Вартанян. Уже его, получается, забирать фраги уже. Мгм. Вот, поэтому, да, было бы круто, если бы Фаниль бы сделал стердаун с Эдуардом Вартаняном. Мгм. Это и бой медийный. А Тахир Абдулаев, он очень сильный боец, при этом вообще максимально медийный. не медийный. Да. Вот он мне тоже много раз пишет, типа, там, давай запишем. Я говорю, ну, Тахира, а о чем вот записывать? Я даже не знаю. Вот Сула, пример Сулы, что он, типа, говорит, давай запишем кому-то, и потом не выкладывает. А мне как-то чуть стыдно записывать, потому что я понимаю, что, типа, не наберет, и никому не интересно. Я не хочу из-за этого записывать, потому что это и мне будет минус, и бойцу. Лучше, чтобы были какие-то темы, чтобы боец сначала создал какие-то прецеденты, и мы потом их обсудили. Вот мне просто часто так Должен пишут. быть инфоповод, короче. Ну да, мне часто пишут бойцы, говорят, здрасте, запишите меня. Я говорю, а вот про что мы будем говорить? Он говорит, вот у меня рекорд 2-0, можно это обсудить. Я говорю, ну блин, чувак, ну типа, У меня 0 поражений. Ну да, 0 поражений. 0. да, бесконечно раз больше побед, чем у меня даже. Но при этом я говорю, что нужны какие-то инфоповоды. И вот у Тахира Абдулаева, при том, что он очень сильный, реально, то есть он топового уровня боец, ну пока что неинтересный. Вот. А Вартанян в итоге кому-то вызов бросил или нет? Вартанян, да... Ну, он, мне кажется, Что он по-любому с сказал? Марифом Пираевым должен будет подраться, потому что этот бой Да как бы не- не случился. Не, ну как бы по логике, бой не случился, значит, этот бой должен произойти. Мгм. А потому что Мгм. бой не Ну, случился. никому вызов не кидал, типа сказал большое уважение Ахмеду Алиеву, потому что Ахмед его зацепить успел во время боя вертушек, он попал, нокдаун был такой. Сказал, что очень классно тоже подрался с ним, при этом респект, потому что он на коротком уведомлении. Мгм. Вот такие вещи там проговорил. Ну, нет, никаких там боев новых, ничего не говорил. Мне кажется, Вартаняну сейчас это не нужно. К нему сами будут приходить с Мгм. Да, предложениями. это типа действительно самое большое имя сейчас. Ну, одно из самых больших. Там он, Юсуф Раисов, в легком там полусредних весах в СНГ. В А целом. ты прикинь, считаешь, Ахмед вот- Алиев выиграл бы этим нокаутом. Ну, Это было бы сенсация. ну, то есть, да, там у него был единственный какой-то шанс. Вот он. Ну и теперь Ахмед Алиев будет в сентябре Ты драться с знаешь, кто Арнавским. говорил «если»? Спартанцы. Спартанцы, все. А ты считаешь, Миш, наиболее вероятен бой вот все-таки не состоявшийся с Пираевым или Фаниль Вартанян? Фаниль же дерется на нозе. Ну, в Китай. следующем Вартанян. году.
на турнире в Китае. А Это как еще он не будет? подтверждено, во-первых, так а говорил. во-вторых, мы говорим о следующем. Он сказал, что это его следующий бой. М. Ну, мне так говорил, по крайней мере. Я не знаю. Ну, конечно, Вартанян против Фаниля там в Казахстане это громкий бой. Мгм. Очень громкий бой, при этом очень сложный бой для Фаниля. Ну Мгм. и он любит типа сложные вызовы. Ну, Классный это бой. реально, 100 блин, раз будет лучше, чем пушка. типа, да, с китайцами драться. Да. Не, имею в виду сама даже обложка Да, если типа графиков на Вартанян. Найзе Мгм. такое сделать, мне кажется, очень классно Это будет. Сула, вообще, Это да. твое экспертное мнение. Вартанян против Рафикова в Я Найзе. бы Тем более вообще с удовольствием ваша приветствовал особая здесь любовь к Фанилю. Эдуарда Вартаняна. У С него же и бизнес в удовольствием. Казахстане, он тут тоже, у него И отец здесь Вообще Да, просто да. шикарный боец, И, обалденный кстати, боец. это было бы проще организовать в каком-то промежуточном весе. Единственное, что очень много бабок. То есть вот Совместно с Фаниным. Эдуарда очень большие гонорары. Я Ну, не это, мне кажется, он стоит своих денег. Вот 100%. кто- Да-да-да. А сейчас Эдуард И у Вартанян. Фаниля очень красавчик. хороший Мгм. гонорар, между Красавчик. прочим. Ну, я знаю такой тоже инсайт. Надеюсь, никто не обидится на меня. Ну ладно, инсайт такой, На что него обидеться. Говори. Боже, зачем ты его перебил? Эдуард чуть не сделал вес, Да, да, да. немного, 600 грамм. и заплатил неустойку. М, Неустойка Много. была 2 миллиона рублей Ого. за 600 грамм, чтобы вы понимали. м, Вот какие у него гонорары, если неустойка 2 миллиона, вы должны скалькулировать в голове. Офигеть. 2 миллиона рублей это Это сука, процентов, наверное, 10. 12 миллионов тенге. Даже, да, побольше. 12 миллионов тенге по 200 тысяч за грамм. Да? Или по Получается. 20 тысяч за грамм. Математики напишите нам в комментариях. Ну, короче, очень большие деньги в любом случае. Вот. И Но там не так делится вообще. Там, по-моему, неустойка была, если ты не делаешь до килограмма, типа, ты платишь такую-то неустойку. Не, я До в прикол двух. хотел Он просто хотел сказать, насчет сколько стоит. Ну, я понял, понял. запрещенных веществ. Просто, чтобы вообще, сейчас так не насколько думали, они- что он платил за каждый 100 грамм. Да, и вот если у кого-то есть действительно большие деньги, я бы этот бой хотел бы увидеть, потому что мне кажется, что он там и любой, ну, он любой турнир, в принципе, бы украсил бы. И мне кажется, каким-то главным боем большого там турнира Найза очень классный Мгм. бой. Мне нравится, вписался. что Эдуард Вартанян еще не отказывается от поединков, от предложений вообще, в принципе. Главное, чтобы был там, типа, хороший Да-да-да, чек. чтобы денежку платили. И в этом плане с Фанилем он не думаю, что будет там. Да, конечно, а что ему Ребят, отказываться? давайте еще вот эта тема, нам надо ее поднять. UFC Шанхай. Диар Нургожаев. Второй поединок в UFC против нашего кыргызского брата Уран Мгм. С этой балдеев. Сатыбалдиев. Очень ответственный поединок для Диара. Что думаешь? Там еще Либо будет, пан, либо пропан. еще будет Максат, Тайлак. Тайлак Тайлак. будет, да. Тайлак, Но это да. все-таки кандасы нас, да, окей. Суёнг. Но это Мгм. все-таки гражданин Казахстана прям наш. Я отправил корреспондента туда. И? Классно. Кого ты Ну, теперь это, Дияр точно Нурбека? выиграет. Нет, что он Нурбека? будет освещать все, да. Ага. Он все это будет освещать. Я тоже хотел поехать, меня, короче, не пустили. Не пустили? Тебе визу не Очень дали? сложно визу получать, да. Очень. Мне надо А необычную у нас, визу. кстати, ты В знаешь, Казахстане Казахстан, надо, поэтому я и отправил. месяц, Вот. бля, безвизовый режим. Там знаешь, в чем юмор? Типа из России тоже можно поехать в Китай. То есть, ну, поехать ты можешь на 10 дней в Шанхай. А в целом это можно сделать без визы. Но для граждан России нужна на мероприятие журналистская виза. А для граждан Казахстана не нужна журналистская виза. Интересно. В общем, в любом случае, Диар Нургожай, наш парнишка, будет биться второй раз, его поединок в UFC, и мы очень сильно болеем за него, это клуб Тобет Топ Тим, и это Он здесь готовился, кстати, в Алматы. победа прям нереально нужна, Мгм. Да, ну, безумно будем нужна, честными, потому что так, прям соперник что значит очень будем сложный. честны, может мы с тобой просто не согласимся сейчас. Окей. Соперник очень сложный, он очень крепкий. То есть по стилям, вот Диар будет максимально сложный. Я видел, что у него, кстати, в этом лагере было много борцов. Приезжал борец, зовут его Марсель. Кому? Короче, Яру? да, афро-бразилец. Мгм. Необычное такое сочетание. О, авто-бразилец. В смысле Афро-белорус. Афро-бразилец, говорит, Афро-белорус. необычное Потому что, сочетание. видишь, да, афро-белорус приезжал. Афро-белорус? Да, из Беларуси, очень хороший в AC Young Eagles. По-моему, Марсель его зовут. Афро-белорус, получается он. Очень крутой борец. И он приезжал к Дияру прям, ну, Борец или Кэмп. грэплер? борец, вольник. Вольник, вау. И, как я понимаю, что, ну, не просто так он приезжал. Вот. Здесь чуть секрет не сказал, но они это в Инстаграм выкладывали. Вот, так что именно Уран, он супер крепкая башка у него. Очень крепкий, тяжело бьющий. Вот у него был бой с Будаем в дебюте. Он тоже проиграл дебют, собственно, как проиграл его и Дияр. Как проиграл? Решением в тяжелом весе он проиграл. И Будай такой супер огромный, тоже тяж, по нему бил, ну типа ничего.
Вот, поэтому, конечно, И там, короче, все на карандаше, да, оба они. Нет, я не думаю, что и там на карандаше, потому что Уран все-таки будет делать полноценный дебют, можно сказать. да, он Первый вышел на раз в своей коротком весовой в категории. тяжах. Он вышел на коротком в тяжах, а теперь дерется в полутяжах в своей весовой категории, в которой он чемпионом был в ЛФА. Вот так, да? Да, А тяжелый. он был чемпионом в ЛФА? Мгм. Офигеть. Тяжелый бой. ЛФА это вот кыргызский ЛФА? Американский. А что, есть кыргызский ЛФА? Ну, у них там что-то такое Да, у них есть есть... же. Как это у них не называется? ЛФА, только PFL. Да, Киргизстан. что-то, короче, такое есть Professional, у них. что-то там. М. Да, Панкратион Fighting League, что-то такое. что-то такое у них там есть. Блин. Да, интересный бой. Открывает, по-моему, кстати, карт, если Мгм. не ошибаюсь. Это, получается, он у нас будет... Какого числа? 23 Кстати, числа. время хорошее, удобное. Днем. Да, Да. там, причем Он днем будет, по-моему, в 10 прям. Это рано, да, в 12 начинается? утра, по-моему, что-то Да. такое. Даже в 12 утра? Успейте Подожди, если в посмотреть 12 UFC, утра прийти на это- Найзу. Подожди. Можешь подожди, посмотреть? Ну да, подожди. по-моему, 12 утра. У нас там разница с ними 4 часа. Ну, как бы так. Окей. Что это? Во сколько они там? В 8 Я утра? слышу, что да, в 12. В 8 утра, что ли? Нифига себе. Нет, в 12 по нашему времени. Ну, Начало, понятно. А у начало. них что, 8 А, утра, у них? что ли? Не знаю, сколько у них. Я просто смотрел, что по нашему 12 утра вроде начинается. Ну, окей. А если Но, 4... если что, это еще не Я, точно. да. У меня в телеграм-канале «Наш боец Чироки» там будет полная раскладка по времени, имейте в виду, друзья. Там можно зайти на Fight Pass посмотреть сейчас. А можно зайти ко мне на Так там еще нет телеграм-канал. Кстати, Майкл, у нас с тобой пообщаться. Не забудь мне напомнить. Смело. Может, пойдем? Ладно. Да, вот, короче, турнир неплохой, наверное, плюс классное время. Наконец-то можно посмотреть. Болеем за Не Диара ночью. вообще. Не, ну правильно, просто. минус 3 часа. Если у нас 12, у них будет 3. 3 даже, да? Нормально, да. Ну, не прям поздно, не прям рано. Да, не 8 получается. Да. В 9 тогда получается, да? Чё, если у нас по-нашему в 12, плюс Давайте 3 посмотрим на часа, Fight Pass. у них будет в 3 Щас. часа дня. Я не в ту сторону. Не в ту сторону считаете. Да. Окей, ладно. 3 часа дня, да? Да, ты совершенно прав. То есть можно посмотреть UFC Шанхай и вечером прийти на Найзу, все успеть. Подожди. Ну, возможно. А можно смотреть вот так. Да, Сколько сейчас вот время? Такое уже было. В 12 дня? правильно Вот сказали. 12 дня начала, Не. значит, в Шанхае будет 3 часа дня. Да. Плюс Все, турнир короче, не там в ту 6, сторону. сколько часов он идет? 5 часов. Как всегда. Все нормально. Так Да, ничего. как раз 2 турнирчика за день посмотреть. А ты Вот. написал вчера такой Да я честный, все, я что говорю, я даже сегодня, честно, не перенасытился хотел именно. идти на подкаст, буду вот откровенен, потому что я вообще не выспался, вообще жестко. У меня из этого все опять сбилось. Я проснулся в 5 утра вообще ночью сегодня. Не мог заснуть. Я тоже в 5 проснулся. А я... Ну ты-то каждый день Меня так просыпаешься. срубило просто в А ты 8 во часов сколько лёг? вечера. Я в 8 Лёг как в уснул, 2, так и в 5 встал. Братан, у тебя всегда так... Ладно, потом об этом поговорим. Не, у меня реально, у меня не будет у меня так всегда. Это просто потому, что у меня за выходные я посмотрел там 5 турниров. У меня реально уже башка, я ММА ненавижу. Уже все, я такой думаю, блин, ММА головного мозга. ужас, ужас. Че, ужас. все, да? В целом, так из Ну, интересного. Гаджира Баданов проиграл. Да, Гаджир Баданов в PFL в Гран-при проиграл. Ренат Хавалов выиграл. Потом Шараф Давлатмуродов, кстати, выиграл. Шараф, Твой молодец, любимый боец. да. Ты знаешь, что это? Да. Он у нас был на Он у подкасте, нас был просто на здесь. подкасте очень классный, очень Мгм. умный. 5 высших образований. Это серьезно. Классно. Спарринг-партнер Романа Долидзе. Да. Кстати, еще из интересного. RCC был. Там. Вот, кстати, Джанго, это же ты его хвалил, да? Мгм. Проиграл. Чё, проиграл, да? он? Как Проиграл Гаджи Автомату. Как проиграл? О, нифига, Гаджи автомат. По-моему, решением судей. Это что, Джанго, блин, Ислам Джангаразов. Он Офигенный хайкик пацанчик. пропустил от Гаджи Автомата. Чего? Хайкик пропустил. Хайкик. Хайкик. А это Чё, был по блин? ММА или по кику? Кик в ММА перчатке. Джанго. Там же Иван Штурков победил Армена Петросяна, вот, которого недавно с UFC Мгм. уволили. Тоже Мгм. автомат. Снайпер. Петросян, да, по-моему, Да. погонял его? С А, Арманом Оспановым должен был драться. Нет, нет, нет. Должен был. Нет, давно. нет, нет. Значит, ты перепутал. Другой? Арман Петросян 93 килограмма. Значит, не снайпер он. Да, Который снайпер должен был с Арманом Оспановым драться. снайпер. Из всех турниров, которые ты посмотрел, Это про Копа Степаняна. какой-то ты можешь прям бой сказать, что вау. Что вот тебе там прям осталось в Да я вообще про памяти? бои так тоже не могу сказать. Не, у меня в памяти остался Хамзат Чумаев. Ну, Очевидно. то есть, очевидно, несмотря на то, что все говорят, что Ну это да, Поэтому- самый отличный ожидаемый бой. был бой. Поэтому я смотрю только UFC. Ну, в чтобы- целом нормальная Чтобы моя позиция. вот это вот, знаешь, Не, я... что значит только UFC? Ты смотришь на ИЗУ, ты Ну, смотришь нет. на мат. Ну, вот 3 я смотрю, которые в Только моем... что у тебя UFC был. Сейчас я еще вспомню 5. Давай, PFL ты сказал, Гаджир Баданов дрался. новость прочитал. Мгм. Ты спросил, что еще было интересного.
Что, может, Хорошо. уже завершать будем, а? Повезло Джентльмены? тебе. Просто я к Что-то тому, ни что о чем говорим когда уже. Ты вот очень при Суле не сказал даже про Даллафайтинг. Нет, я Голофайтинг скоро будет. Вы что, смеетесь-то, я не понимаю. Он смеется. Он говорит, не смотрю Я больше вот турниров. тоже не понимаю, что вы смеетесь. Ау? Кто? Еще не было Даллафайтинга. Короче, Это был Даллакэмп. Айка, ты давай э, выучи все названия. чем больше погружаешься в ММА, тем тяжелее воспринимать информацию, которая поступает вот именно по этому. Ты уже контент реже смотришь именно такой связанный с ММА, потому что вот идет перенасыщение вот этого всего. И я реально стараюсь смотреть только UFC, на ИЗУ и на МАТ. И все. Я даже на ИЗУ сейчас не все смотрю. Я даже UFC не все смотрю. Ну, про UFC мы знаем. На ИЗУ я смотрю только то, куда хожу. А если я туда не хожу, не смотрю. Да, правильно. Смотрите то, что вам нравится. Нам нравится. И не И- осуждайте нас за то, что мы Да. что-то не смотрели. Нам нравится UFC, Найзан. Да не, мне вообще, в принципе, ММА я люблю, но когда реально 5 турниров за выходные, то я уже не люблю ММА. Но ACA мы будем смотреть в сентябре. Ну, Конечно. конечно. Я смотрел его эти выходные. Тоже класс турнир. Я знаю, что вы не хотели его обсуждать, но я Почему не смотрел. хотели? Вы уже все говорят, заканчивайте. Да уже Да мы ж- 1,5 часа Вот. висим, ребята. Все. Что там в ИСИ было? Так, тоже, кстати, вот в Пандан... Марата Балаева задушили. Да, Марат Балаев задушили. В Пандан истории о Хамзате Чимаеве в ICA есть тоже свой супер доминирующий чемпион 84 килограмма. Магомед Расул Гасанов. Он победил Дмитрия Арышева, который Решением. Нурена Ермекова, да, М. побеждал 2 раза. Не решением он победил, он его задушил, Задушил. Мгм. да, во втором раунде. Супер тоже был такой однозначный. Первый раунд был такой еще более-менее конкурентный, но потом даже уже очень однозначный был бой. И, в принципе, там была россыпь и тоже красивых нокаутов, хороших боев. ICA тоже интересные. Тимур Турнир Валиев тоже. дрался. Там вообще, я говорю, прям большое А количество. говоришь, крупных. не знаю ничего. А я Вот, вот вспомнил, что я увидел Смотрят новость. Вестник ММА, Ну. правильно? Вестник ММА телеграм-канале. А что надо сказать? там смотрите Да, нас. друзья, посмотрите нас на всех площадках. YouTube, Ты что плачешь? Не плачь. Instagram, TikTok. Везде, где вы нас видите, смотрите. Всем спасибо, всем пока.